града прошел. Полчаса прошло уже. Град вот лежит. Это псибайка. Несмотря на проливной дождик, воды довольно мало. Ее усмирили, эту речушку. Вывели прямиком в Лабу, протоку. И сюда вода мало поступает, частично. Час прошел после падения града. Вот такие градины. Но они были значительно больше, просто подтаяли. Ну, с кулак местами, с кулак падали. И вот тоже экземпляр. Понятно, что он подтаял. И рядом он еще. Это вблизи речки. Ну и там в центре поселка тоже большие падали. Но здесь значительно больше. И это два экземпляра. Но это уже после часа. Час прошел после того, как град пролился.
на Псибай. Дождь, град, ливень. Уже он растаял значительно, пожалуй, два раза уменьшился. Под тяжестью дождя дерево свалилось, перегрызило дорогу. Дорогу перегрызило. Перегрызило.